Ну вот живет она у нас, живет. Моя божья коровка маленькая. Как она выживает, я не знаю. Афина ее постоянно вылавливать пытается с разных мест каких-то. Маленькая божья коровка. Господи, она сейчас так грохнулась на пол из-за Афины. Я думала, что она все уже не справится. Но ничего. Сейчас я ее посажу в цветок. Вот она моя малявка. Козявка. Я ей меда уже даже положила. Пусть она вот здесь в цветочке. Может быть, она сможет там пожить. Короче говоря, уже, наверное, 3 недели живет. Как она умудряется? Удивляет меня эта коровка божья. Сейчас ей налью водички и медка. Кстати, похоже, может быть, она и съела мед. У меня тут был чуть-чуть медок. Вот так.